Вітаю, мене звати Анжела Шпичак і я пресофіцер 15-го слов'янського полку. Сьогодні я хочу вас познайомити з мужнім та сміливим військовослужбовцем. Його позивний бавук. Він пройшов Бахмутський та лиманський напрямки. Привіт, Максиме! Вітаю Анджелена. Як ти родом? Я сам з Херсона. Ти був у Зарічному, так? Ми виїхали, деякі позиції були вже викопані. мы докопали позиции для себя, потому что у нас туда заехало по количеству больше, чем там было. Сначала салют начался с саушек, ну, арты, саушки, кассеты, минометы. А потом у них, я так, понял, я так понимаю, обедний, обедний, перерыв. Они пообедали где-то с часик. И потом заехал или танчик, или два танчика. После обеда началась веселая карусель в виде того, что нас начал просто жестко крыть танчик. Висит дрон, кроет танчик. Висит дрон, кроет танчик. повезло то, что у нас машина стояла, на которой мы выезжали. И мы с нее сняли сидушку. И накрыли сидушкой, ну типа маскировка. Uh -huh. Земля черная, сидушка тоже черная, накрылись и чтобы дрон, ну, дрона не было видно. По нашей маленькой группе получилось с помощью двух выстрелов с Птура уничтожить прекрасно один из танков, которые были как раз на той позиции. Потом группу вернули. Мы начали выходить, вышли без потерь, дошли до точки сбора, уже с точки сбора нас отправили в самозаречный. Ну, само Ты же в Майорску был, так? Заехали мы в первое же здание, это школа. Угу. Что поразило село плюс-минус целое, провода целые. То есть явных каких природов не было. Угу. Так как только мы зашли внутренний двор школы, школа была p угу. Там прилет ну, от ракеты. Большой и глубокий. Я и еще два боевых товарища попали на одну точку. То есть мы должны были заниматься эвакуацией двухсотых, трехсотых. И в случае чего прикрывать отход первой линии и принимать с ними оборону mm -hmm. в случае прорыва. Первая половина дня, где-то часов 12, mm -hmm. нам с первых позиций принесли тяжелого трехсотого. Спина и нога. Да, мы уже надали первую медицинскую помощь. Осталось только дождаться эвакуации и вынести его на точку эвакуации. А на точку эвакуации его не вынесешь днем, потому что дроны летают. Uh -huh. Надо было ждать часов 5-6, когда стемнеет, у них тогда активность дронов уменьшается. Мы начали продвигаться сначала к передней точке. Там мы находились 300. Мы сначала начали туда продвигаться. Приказ в этот момент сначала проехал наш танчик, Миш. Uh -huh. Проехал наш Мишка, отработал, и русский танк тоже хоть, ну, типа решил отработать точку, по которой он стоял. Вот. Там получается мост и колонна, опорная колонна. Угу. И два хлопка, именно таких явных и ярких, потому что сначала вспышка, потом хлопок. Вспышка и хлопок. Мне это так именно было и страшно, и интересно, потому что по факту прямого попадания танка я никогда не видел. Заходим на точку эвакуации. Что меня поразило, мы ожидали, что их придется выносить ну, там, по одному, по двух людей. Угу. А именно те мужики, это именно, ну, именно военные военные. Рука-нога, рука-нога. Они, они отказались снимать бронежилет и оставлять калаш. Они, они самостоятельно пошли. Над нами летал дрон, М -м -м. и прекрасно в этот момент он срисовал нашу позицию. И тут прекрасно в этот момент прилет, бешеный звон в ушах, вокруг пыль. Я не понимаю, что происходит. Я... Сразу начали ну, типа, перекликиваться как состояние. Состояние агроном 300. Я понимаю, что у меня тоже цепануло. Типа, ну, начинает одежда липнуть. Такие неприятные ощущения. За счет того, что у меня было одето ну, типа, большое количество одежды, оно попало и сменило траекторию. Это у тебя была куля чи уламок? Это был осколок. Угу. В агроном уже наложили турникет на руку на ногу. Так. так, а что с Бубой? Буба надавала это все время медицинскую помощь агроному. Завершилось все тем, что мы вынесли агронома на точку эвакуации. Мы вернулись назад на свои позиции. Как сейчас почувствует себя 300 еще Что с агрономом? Нога перебита, но уже на костылях бегает, как спортсмен. більш меньше все 300 були были успешно эвакуированы, доставлены в госпиталь. Даже горят желанием назад сюда вернуться. Говоря, взять матч-реванш.